Напередодні світлого великодня слов'янці з надією та вірою в душі йшли у православні храми, аби долучитися до церковних таїнств та помолитися перед іконами. Для тих, кому важко приймати участь у всеночних богослужіннях, священнослужителі проводили обряд освячення великодних продуктових кошиків увечері в суботу, 11 квітня. У цей неспокійний для країни час миряни ставили свічечки не тільки за здоров'я рідних та близьких, а й молили господа про мир та спокій у рідній землі. Віряни з серцем душею прагнули духовного очищення та Божого благословення. В Бога веру, в церковь, верю во всем. Знаем, что праздник хочем, чтобы был мир на земле. Мы за это и молились. Церковь. Все-таки надо идти, потому что вот останешься один, значит, надо идти молиться. Верем. Хотелось бы пожелать всем людям, чтобы был мир на земле. счастье, здоровья, всякого получше в жизни. Всем, всем, всем счастья и здоровья крепкого. От души пришли посвятить Пасочку. А что для вас вот символизирует Христово воскресенье, вот этот процесс освящения? Ну, очищение души, ну вот, избавление, так сказать. Ну, попросить у Бога прощения за грехи, за все. Вот, приобщиться к, к светлому Христовому воскресенье. А что брали с собой сегодня? Водичку, пасочку, пирожки, домашнюю колбаску. Пасочки сами пекли? Нет, пасочки покупали, пирожки сами. Хочу пожелать всем жителям города и О, не только мира. Мира, добра, счастья, благополучия. Вы с каким настроением сегодня в храм пришли? С хорошим, спокойным, умиротворенным, чего и всем желаю. Близким, родным и всем, всем на Земле, на этой. Мира, добра всем и благополучия. Детки, и де ваши? детки, да, детки очень с радостью тоже принимают участие в этом. Молодцы. Помогали, да, помогали, конечно. Все, все праздничные каноны соблюдали. С радостным, что можно будет покушать. Ну, и да, Конечно. Да. И сколько соблюдали пост? Ну, все 50, все 50 дней. дней. Это ужас, страх Господний. Мы ну, зато очи очистились, да? Вы... Надеемся, да. А чего хотите пожелать всем? Всем здоровья и веры в мир, чтобы мир был везде. Праздничным, верующим, с верой в душе. Чего хотелось бы пожелать всем жителям города? Терпения. Чего? Прямо чистого сердца желаю, чтобы поддерживали друг друга, вот именно в такие моменты, именно сейчас в такое время, чтобы именно держались рука об руку с близкими, с родными, чтобы было Я у всех люблю. все хорошо. Было... И чтобы не было, естественно, войны. Свечку за кого ставили? За ребенка. За здоровье, за благополучие, за Украину. Sous-titrage Société Radio-Canada Людно цього дня було в усіх православних храмах Слов'янщини. Великодні паски, крашенки та інші атрибути народних традицій городяни приносили до церкви, аби окропити свяченою водою. Проте ті, хто завітав напередодні великого свята Воскресіння Господня до святих місць, найголовнішим для себе вважали серцем відчути Божу благодать. Ми повинні не просто бути наблюдателями цього празниками, або просто прийти, освятити ті от тієї приношення продукти. Пасхи, яйца, куличи, но должны прежде всего быть едины со Христом в том таинстве, которое предлагает Церковь во время богослужения. Это таинство причащения, когда мы соединяемся с самим Христом. Поэтому прежде всего, конечно, нужно прийти в храм на службу, помолиться, попросить Бога взять благословение Господа в молитве на весь предстоящий день, чтобы мы действительно были не только в этот праздник вспоминали о Боге, а чтобы каждый день помнили о Боге и были едины с Ним в таинствах. Отже, святий Великдень слов'янці зустрічали з добрими помислами, щирою вірою в душі та з надією на оновлення і мирне майбутнє для країни та рідного міста. Це найбільший праздник, праздник святого Христа. Ну і ми прийшли поклонитися йому, пожелати йому здоров'я, нам здоров'я пожелати. Ми посвятили пасочку і будемо розгавлятися. завтра. <связать> завтра будем разговляться завтра. уже. С настроением очень хорошим. Как бы там война не война, но это дело святое. Всех наш, все держитесь. Все будет хорошо, ребята, с праздником. Христос все воскрес. Праздником. Христос да, Христос все Вовремя. будет хорошо. Главное верить в лучшее, и все будет ворок. хорошо. Всего мы не сдадимся, ворок. мы верим в мир и в победу. Да. Мира, добра, здоровья. Мир. Мирного неба. Чисто, мирного неба, чистого, чистой воды, вкусного хлеба и никакой беды. Праздником, праздником. Праздник. Праздник же все-таки. Надеемся на лучшее, на мир. Скажите, а что хотел бы пожелать всем жителям? Мира. Мира и здоровья. А вы готовились к празднику? этому? Да, немножко Таким готовились. Образом? Пасочки пекли, яички красили. Все как всегда. Прекрасные эмоции. Счастливо. Что в корзинке несете? Спасибо. Сегодня пасхальные яйца, пасхальные эти атрибуты, необходимые по христианскому обычаю. Завтра утром будем разговеться. А пост соблюдали? Ну, частично да. Да, ну, в меру возможности. Желаю здоровья, мира, чтобы наконец-то наступил мир. А что в корзинке несешь? Что светил сегодня? Пасху, яйца. Каким настроением ты пришел сегодня? С веселым. С веселым? тебе водичка? Да. А чего хотела бы пожелать всем? Добра и мира. С, С праздничком. Неплохое. Все Это хорошо. Это самый хороший день, да, самый да, хороший да, праздник. Конечно. И погода даже соответствует этому и празднику. Батюшка и батюшка постарался увидеть хорошо. Что хотела бы пожелать жителям? Добра и мира. И мира, самое Все главное. С праздником Воскресения Христова наступающим. Желаю, чтобы та радость воскресшего Христа, она действительно наполнила наши сердца, и мы, приходя в храм, обретали для себя тот божественный свет, который бы просвещал каждого из нас и даровал бы не только нам, но и всем окружающим мир, радость, любовь, ту, которую Господь принес на землю своей крестной смертью и своим воскресением. С праздником всех! Поздравляю вас! Христос воскресе!